Мы находимся в Сергеевке, Одесская область, в парке. Никак ни странно, в парке вырос вот такой вот многоэтажный дом. Особнячок. Особняк. Чей-то особняк вы не знаете? Не знаю, чья особняк, женщина только что вышла, молчит как партизан, тайну не выдает, но это лишний раз говорит о том, что это нечисто, что это в мутной воде тут рыбка ловится. Ну вот. да, если, а если все, что... посредине парка да, построили такой дом, да? Там, там где тайна, там что-то неправильное, там что-то неправильное. Поэтому э, люди говорят, что это дом какого-то депутата. Тут посреди парка. И, ну, это, это вопиющие вещи. Тем не менее, они тут продолжаются. Вот сейчас один из местных жителей сказал, что заведено дело в прокуратуру на деребан земли. А после того, как оно заведено, сразу же в постсовете решают, как его быстрее раздеребанить. Они чувствуют, что подходит конец, но тем не менее выводов не делают. Слава Украине! Героям слава!